Друзья, всем субботнего дня. Сегодня хотели рассказать, мы несколько раз уже упоминали о том, что мы открыли направление по каминным печам, комплектации, все, что связано с отоплением. И сейчас хотели сделать такой небольшой экскурс в это направление. Сейчас небольшая экскурсия. Смотрите, ну, мы находимся в нашем шикарном офисе, и за соседней стеночкой у нас уже представлена выставка каминов. Уже стоят образцы, еще пока нет вывески, только что еще готовятся, но Александр как раз-таки, да, занимается печами, каминами много-много лет. И Александр сейчас расскажет и ответит на несколько вопросов. Я постараюсь задать по теме камины. Саш, привет. Всем привет! Мы более 10 лет уже занимаемся каминами, профессиональными кустовары, более 30 фабрик, с которыми мы работаем. То есть мы занимаемся подбором от выезда инженера-замерщика до установки, то есть оказываем полностью весь комплекс работ. Здесь вы видите выставку каминов, это каминные печи, да, компактные, небольшие, с большой мощностью, которые отапливают большие объемы помещений. Также в камине представлены, на салоне представлены классические камины, а верхним объемом. Саш, такой вопрос сразу же, вот буду тебя перебивать, чтобы... Скажи, пожалуйста, а вот есть какие-то большие компании, домотехника и так далее, где там много-много всего представлено? Мы можем закрыть весь ассортимент, который связан с любыми каминами? Мы закрываем абсолютно весь ассортимент, то есть мы работаем как с индивидуальными заказами, так и с серийными моделями, которые у нас есть и на сайте. По каталогу вы также можете выбрать любую модель в сайте. Помимо дровяных камин, у нас есть электрические камины, паровые. Класс. Поэтому, А вот такой вопрос. А можем ли мы спроектировать, сделать проект по камину? да, абсолютно. Это то, с чего мы начинаем работу до момента установки. То есть выезжает инженер, силой замеряет все высоты, и мы согласованы с подрядчиком, либо с прорабом. Чаще всего на объектах уже есть специалисты, которые делают технический надзор, соответственно, все согласования вот обладают с ними. То есть еще большой плюс, я сразу скажу, что на стадии проектирования мы теперь можем спокойно позвать Александра. Он расскажет, какой лучше спроектировать камин, сколько оставить места под сам камин, под дымоход, не знаю, под площадь безопасности какой-то, да. То есть это очень важно, потому что вот мы буквально вчера были на выезде, где камин стоит, и человек говорит, заберите его, а человек потратил более 1 000 000 рублей на камин, и говорит, просто, неправильно поставили. Это вообще прямо боль. И в связи с этим вот Александр, он находится практически всегда здесь. Мне кажется, Саш, 7 дней в неделю, да? Ну, Да, всегда на связи, 24 часа, 7 дней в неделю, но я всегда готовы помочь, рассказать, выехать. У нас есть обслуживание каминов, помимо всего прочего. Мы отлично. нужен правильный дымоход, который будет безопасно эксплуатироваться на протяжении всего периода эксплуатации дома. Супер. Друзья, будем вам потом позже рассказывать каких-то моделей. Обязательно запишем подкаст с Сашей, чтобы рассказать более подробно о каких-то болях, о каких-то именно преимуществах, фишках, потому что каминов может быть тысячи. Еще раз повторюсь, что это просто вот выставка, какое-то направление мысли, как мы говорим. А дальше можно подобрать любой камин с любой точки земного шара. И плюс... То есть вот... Обращайтесь в компанию «Крот». Да, друзья, поэтому добро пожаловать, официально стартуем, обращайтесь в компанию «Продом», как всегда, «Продом» — это про качество. Саша, спасибо. Всё, спасибо.